Так, ну, снова все здравствуйте. Как говорится, опять наводится. Тяжело. В общем, сегодня я, можно сказать, как-то подготовился к сегодняшнему, скажем так, костерку. Не то чтобы специально, но по крайней мере, скажем так, это мусорное слово, скажем так, у меня возникает постоянно. Оно двигается, поэтому не фиксируется. Ну да ладно, пусть будет так. В общем, во-первых, по поводу СВО. Интересная там информация пришла. Информация же постоянно приходит. Ну, я на ютубе, например, смотрел. Ну, например, сказали, что там какой-то типа сапог, как я понял, это на южном направлении, был утерян в результате досадной ошибки, в результате ротации. То есть ушли, а вовремя не пришли там как-то, а украинцы в это время все это заняли. То есть, конечно, реально какая-то странная досадная ошибка. То есть на сколько уже? 1,5 года СВО длится, и как бы ошибка, конечно, нехорошая для такого срока, потому что все-таки как-то уже таких ошибок, по идее, не должно быть по-хорошему. В общем, ну да ладно, наверное, с этим должны будут как-то разобраться. В итоге наказать тех же виновных, если они есть. Потому что они наверняка, кто-то же отвечал за это все. В общем, ну понятно, что в прессу большую это все не идет. Я хотел про что сказать-то. Все-таки вот берете любого эксперта и смотрите. Если он говорит какие-то адекватные вещи, скажем так, ну, не знаю, все зависит, конечно, от вашего уровня какого-то тоже восприятия, знаний, способности к аналитике, то, соответственно, его и смотрите, и внемлите. В общем, как бы констатируется некоторая усталость от этой войны, как на Украине, на Западе. На Украине-то уж, наверное, усталость совсем давно уже должна была возникнуть, так и у нас. Да, там, кстати, была интересная идея по поводу того, что общественное мнение может довольно-таки быстро меняться. Я думаю, это как раз связано с современными средствами массовой информации, которые там намного шире их спектр, много довольно-таки неофициальных, но которые могут оказывать влияние на людей. Соответственно, через них можно интересные и как бы различные идеи внедрять. Ну и понятно, там вот это клиповое мышление, что мышление людей изменилось. Там непатриотизм тоже, про который я как-то рассказывал. Поэтому речь про то, что война это может как бы на Россию тоже оказать
негативное влияние, скажем так, именно с точки зрения позиции вот людей, общественного мнения. То есть что там может быть, я примерно, понимаю, но не буду, скажем так, это не суть, скажем так. Главное, что это может повлиять все-таки в итоге, как некоторая усталость именно от всей этой темы. Хотя, прямо скажем, я считаю, что в России люди живут хорошо. Ну, то есть хорошо, там частичная мобилизация. И, допустим, с тем, что происходит на Украине, прям несравнимо совсем. И Западу там становится не очень-то хорошо. Все-таки там люди тоже возникают какие-то проблемы постоянно там. Ухудшается жизнь людей и так далее. Они все ждут, когда жизнь людей будет ухудшаться в России. То есть, и как бы, насколько я понимаю, пока успешно идет работа над тем, чтобы жизнь людей в России особо не ухудшалась. Там, понятно, это там тема сложная, да, как это делать, как Россия зависит и так далее. Речь еще шла, допустим, о том, что к осени от России может быть какой-то либо мощный удар, вот как раз из-за того, что общество может уже уставать начать, например, какой-нибудь мощный удар и, допустим, дойти до Киева, например. Это так, это я уже предполагаю, или что-то еще там такое. В общем, опираются на высказывание президента, что подождите осень, что-то он такое говорил. Там большая тема еще была про выборы на Украине, то есть там, оказывается, по законодательству Украины во время войны, опять же, надо смотреть и разбираться. То, что говорили, что вот по нынешним условиям не может быть выборов на Украине. А вот американцы хотят, чтобы они были. Так, я сейчас подброшу дров все-таки, чтобы как-то горело это покрасивее, поярче, поактивнее, и продолжу.